Тот 23 псалом. Это слово, которое я просто верю, которое целый день гремит у меня в сердце. Если бы не Бог, который был с нами. Если бы не Бог, который стоял за нас. О, враги наши смеялись над нами. Они бы топтали нас, но Бог не позволил. Он верный Бог. 103 псалом, 123 псалом. Вы здесь, нет? Откройте вашу Библию. Здесь написано, если бы не Господь был, который был с нами, да скажет Израиль. Братья и сестры, вы здесь? Бог говорит. Это слово к нам всем. Подумайте целый год и вообще всю вашу жизнь. Если бы не Бог, который был с нами, где бы мы были сейчас? Если бы Бог не был с нами целый год, даже в этот месяц, даже прошлый месяц, даже с января месяца, если бы не Бог, который был с нами, где бы мы были сейчас? О, Гад! Опять Бог мне говорит про наркоманов. Что-то Бог уже творится с наркоманами. Либо вы здесь, либо вас нету здесь, если вы родственники, или вы здесь, Бог хочет что-то делать. А также Бог многим людям может пломбировать зубы. Господь, я благодарю Тебя, что Ты это делаешь. Во имя Иисуса. Кому Бог последний раз пломбировал зубы в церкви? Где он? Встаньте, а? Вот одна женщина, там руки, где вы? Вы? Когда вам Бог пломбировал зубы? В июне, а вам? В августе, кому еще Бог пломбировал? Когда вам? 3 месяца назад, кому еще Бог пломбировал зубы? Почему я спрашивал, когда вам последний раз? Прошлый месяц. Еще прямо сейчас Бог хочет пломбировать людям зубы. Бесплатно. Господь, я благодарю Тебя, что Ты это делаешь. Извините, опять не смеетесь. Я уже говорил, вы помните, о чем я говорил последний раз, когда я это сказал. Если у вас проблема в заднем проходе, прошу прощения, но Бог исцеляет вас. Now, представляйте себе, Бог говорит, если бы не Бог, который был с нами. Брат, сестра, давайте представим, если бы не Бог. О, Гад! Опять Бог мне сказал про наркоман. Матери, которые просят родители, Бога за своего наркомана. Это месяц благодарения. Я получаю слово наркоманов. Даже если они в миру, пускай колятся, на здоровье, но Бог спасет их. Я получаю слово. Уже, наверное, раз 5 я получаю. Но слушайте, даже если они их нет, если бы не Бог, который с нами, он бы умер уже. Его бы уже убили где-то, он бы уже передозировку делали, уже бы делал. Но Бог был с вами. Поэтому вы не стали, вы не похоронили ребенка. Поэтому вы еще живы. Поэтому они еще живы. Потому что Бог был с вами. Израиль, пускай скажет, если бы не Бог, который был с нами. Я вам не скажу, в каком учреждении. Я был там, этот начальник говорит, он мне показывает документы. Не приказали вас выдворить из страны. Но я прошу прощения, я вас знаю. Мы все знаем вас. И я не могу это делать, но я не дали приказ. Делайте что-нибудь. Что Бог делает. Если бы не Бог, который был с нами. Аминь. Я знаю люди, которые Бог исцелял от рака в этом году. Если бы не Бог, который был с нами. Я знаю, у кого операции были. Даже есть другой маланта. Есть человек, который только делали операцию недавно. Но после операции у вас открыло это место, швей или что. Рана или швей, или что-то такое. У вас рана открылась после операции. Бог исцеляет вас прямо сейчас в зале. Господь, мы благодарим Тебя, этого человека.
Братья и сестры, если бы не Бог, который бил с нами, да скажет Израиль, где бы мы были сейчас. Братья и сестры, сам себе подумай. Подумай о себе, где бы ты был в прошлом году, прошлый месяц, полгода назад. Если бы не Бог, который бил с нами. Правда, принцесс? Если бы не Бог, который бил с нами. Один человек, послушайте, один человек, кого поставили здесь, он из СБУ со службы, чтобы их следить за нами, чтобы доложить. Он прибегает ко мне и говорит: пастор, я тебе советую, уезжай из страны. Я говорю: почему? Он говорит: вот я здесь, меня вызвали. И они говорят, если вас не возьмут по закону, по преступлениям каким-то, они хотят и по наркотикам и так далее, они, чем угодно, они могут же расправиться с вами. Но я еще здесь жив и здоров. Если бы не Бог, который был с нами. Да скажет Израиль, если бы не Бог, который был с нами. Я хочу, чтобы ты думал о твоей ситуации, о нашей церкви, обо всем, что касается нас, если бы не Бог, который был с нами. Иисус, мы говорим спасибо. Иисус, спасибо за все. Спасибо. И, братья, целый месяц. Человек, у кого колено болит там, благодарите Господа за исцеление. Человек, у кого рука болит там, благодарите Господа за исцеление. Слушайте, братья и сестры, давайте этот месяц будем просто благодарить Господа за раны. Даже если вы еще не видите ваши чуда, давайте заранее будем благодарить Господа, что это придет. Мы знаем, ты уже услышал нас. Мы знаем, ты уже мужчина, у кого мужской болезнь. Вы 3 года или 3,5 года вы не можете выздоровиться. Вы как мужчина даже, извините, но Бог уже услышал вашу молитву. Благодарите Его, Если бы не Бог, который был с нами. Да скажет Израиль, если бы не Бог, который был с нами. Он с тобой. Давайте не будем ничего просить у Бога в этом году. Давайте не будем, мы уже просили целый год. Давайте будем просто сказать спасибо, что ты был с нами. И спасибо, что ты еще будешь с нами до конца этого года. Церковь Слова Веры, во всех наших церквях, я хочу, чтобы мы просто благодарили Бога в этом году. 2 стих. Псалом 123. Если бы не Господь, который был с нами, когда восстали на нас люди, то живых они поглотили бы нас. Это правда? Живых, они готовы не только мертвых даже, они готовы живых даже поглотить нас. Они были готовы. Вчера только что пастор приехал с Москвы, он не позавчера, когда, недавно, понедельник, да? Он мне принес газету, написано там, газету, российская газета, написано, как, Киевский феномен. Большой, на целую страницу, Киевский феномен. И смотрю, что это Киевский феномен из Нигерии написано. Они там пишутся, по-моему, даже в сумке есть эта газета. Пишется, что Киевек, ну что еще не видели, мы уже все видели, но такого еще не видели. Чтобы в Киевской церкви, церковь негров, африканец из Нигерии, там был 4 тысячи человек. Там пишется в газете, Киевский феномен. Но если бы не Бог, не было бы этого феномена. Нас бы поглотили живых. Аминь. Но мы благодарны Богу. Я не знаю, если у вас были когда-нибудь враги. Но у кого-то действительно есть враги. И давайте подумаем. Если бы не Бог, тебя могли бы уже уничтожить. Действительно. Нас с вами могли бы уже... О, Гад. Сколько слова знаний. Человек, у кого опухоль в голове. Бог уже услышал вашу молитву. Другой мужчина, который на балконе. У вас проблема не такой серьезный, как тот первый мужчина, но у вас проблема тоже по мужской, извините, ящиками, извините. Я не знаю, как называется.
Но Бог хочет исцелить вас прямо сейчас. Он уже услышал ваши молитвы. Я шейка, или что говорю. Но вы знаете себя. Взяли, просто примите свое исцеление. Если бы не Бог, который был с нами, нас поглотили бы живых. Я хочу, чтобы наши сердца были полны благодарностью Богу в этом году. В этот месяц. Просто давайте будем благодарить Господа. Дальше, утром, ночью. Даже когда тебе захочется опять плакаться Богу, скажи ему спасибо просто. За то, что даже эта проблема стоит, но ты решишь эту проблему. Мы благодарим тебя заранее. Ты верный, потому что если бы не ты, который был с нами, кто-то бы уже нас обязательно поглотил бы живых. Я знал точно на 100%, на 200, наверное. Поглотили бы уже нас живых. И как церковь, и как... Я же вам сказал, кто-то один человек, государственный мужик, говорит, что церковь слова веры, мы простим, как она говорит, мы сотрем эту церковь в порошок. Ничего с нее не останется. Но мы еще не порошок, мы еще цели. Я просто это говорю все, чтобы мы имели благодарное сердце. Вы знаете, верующие все, в основном, мы любим просить. О, Господь, делай. Это неплохо. Но иногда тебе раз в году нужно же благодарить. Спасибо тебе, Господь. И я хочу, чтобы мы просто этот месяц, я повторяю, я 10 раз повторяю. 100 раз я буду повторять, наверное, сегодня. Давайте просто будем благодарить Господа. И уделим весь месяц. Мы благодарим Тебе. Мы благодарны. Кто-то нашел работу в этом году. Может быть, ты даже потерял работу в этом году, но ты не стал бомжей. Все равно благодари Господа. Может быть, ты скажешь, что, за что благодари Бога? У меня так все плохо в этом году, но ты еще живой. Все равно есть причину, за что можно благодарить Господа. Может быть, ты скажешь, за что благодари Господа? Мне так плохо. Я развелся сегодня, в этом году. В этом году у меня дом развалился. Но ты даже мог дойти сюда. Есть люди, которые лучше тебя. Их дом не развалился. Они не потеряли работу, но они не способны работать. Паралич наступил. Они лежат хвостом, ничего не могут делать. Жена есть, они не могут замешать жену. Муж есть, они не могут видеть мужа. Потому что нет здоровья. У кого-то здоровье есть, но ничего им не хочется. Они имеют деньги, но не могут кушать. Вы не знаете, есть такие люди? Если бы не Бог, который был с нами, нас поглотили бы в живых. Кто-то собирался уехать, встал сегодня утром, собирался идти куда-то на работу и не доехал. Кто-то разбился на дороге. Кто-то кого-то госпитализировали. Но мы с вами здесь. Мы не лучше их. Может, мы хуже, чем кого-то из них. Но Бог был с нами. Человек, у кого аппендицит в зале, аппендицит, Бог услышал вашу молитву, примите ваше исцеление. Я сказал, что сегодня это день подарок под Бога. И завтра тоже, и послезавтра, это будет дни небеса здесь на земле. Еще с этой стороны зала, тоже Бог зубы исправляет. С этой стороны зала. Но написано, если бы не Господь, который был с нами. 3 стих, то живых они поглотили бы нас. Когда возгорелась ярость их на нас. Сколько раз нас уже угрожали? Сколько раз ярость дьявола уже возгорелась на нас? Вы чувствуете, прямо сейчас, как Бог исправляет у кого-то дырка в зубах, и Бог исправляет нижний зуб, какой по подсчету, не пойму, но у вас есть там, есть, нижний, прямо сейчас Бог это восполняет, именем Иисус. У кого-то Бог какие-то творится, у вас живот, какие-то проблемы с пищеварением, и Бог исправляет ваш живот, желудок прямо сейчас. Спасибо тебе, Господь. Oh, God.
Este bine Бог, который был с нами. Нас поглотили бы живых. Но нас не поглотили живых. Наоборот, этот, вот, братья и сестры, слушайте то, что я вам скажу. Все, за что вы молились, может быть, 11 месяцев, или 2 года, или 3 года, и которое не получилось, за 1 месяц, вы можете это получить в избытке, если вы только будете слушать за то, что мы говорим, и благодарить Господа. Только благодаря и благодаря Богу. В этот месяц, то, что вы не могли, Бог сделает больше чудо для вас, чем все 11 месяцев этого года вместе взяты. Я могу спорить с вами. Я готов. Возьмите эту кассету и проверяйте все то, что я сказал, через год. И вы увидите, что они будут сбиваться. Бог, если вы будете благодарить и славить Господа, то целый месяц напишите мои слова, you know. И запомните эти слова. Бог сделает больше чуда. You know. Есть иногда, когда Sunday говорит, но есть иногда, когда Sunday уже суд не пришел, you know. Я говорю, Бог сделает больше чудес и знамений для вас только за 1 месяц. Для некоторых из вас Он сделает чудо больше на этот месяц. Больше, чем вообще вся ваша христианская жизнь вместе взятые. Да. Так, это очень серьезные вещи. Особенно эти 3 дня. Ха-ха-ха, махосикото. Махаса, бурия. Бог, Он верный Бог. 4 стих. Если бы не Бог, который был с нами, 4 стих говорит, воды потопили бы нас. Воды жизни. Воды кризиса экономические. Воды политических кризисов. Воды бедствия. Закарпатье. Или, что-то еще другое. Вы знаете, на прошлой неделе я был с пастором из Закарпатья. У него там больше 1000 человек. И это все случилось в их городе. И он мне сказал, что ни один верующий не погиб. Это даже не самое страшное. Есть такие, потому что там горы, дома, на гора и так далее. И долины, горы. Он говорит, что были такие города, допустим, были такие дома в этом же городе. Вода затопила весь район, да? И дом, который ниже стоит, и дом, который наверху стоит, и дом, допустим, это есть дом, который ниже стоит. Есть выше дом. Есть выше дом. Вода затопила. Это здесь живут верующие, здесь живут неверующие. 3 дома, которые находятся вместе. 9-этажный дом. Но это ниже. Это здесь затопило до 9 этажа. До 9 этажа. До 9 этажа. Здесь тоже 9 этаж. Должна была на уровне 5 этажа. И не затопило. Эти рухнули. Но потому что верующие здесь живут, дом остался стоять. Серьезно. Прошлый четверг я даже хотел его пригласить, Сергей Балук. Я хотел его пригласить, чтобы он пришел сам, рассказал вам об этом. Что Бог делает. Он говорит, максимум, допустим, в одном доме верующие живут и неверующие живут. Часть, где верующие живут, цели стоит, а направо-налево впереди все рушило, где неверующие живут. Только вода была в доме верующих, и все. Ни один урон верующим, ни одному верующему. Там не только верующие и его церкви, баптисты, пятидесятники, ничего не трогало их, только остальные. Представляете себе? 250 домов, в которых живут верующие этой церкви, ни один не рухнул. Если бы не Бог, который был с нами. Иногда, братья и сестры,
Мы слишком много думаем, что то, что мы имеем, это само собой. Что, все живут, мы тоже живем. Нет, не все живут вокруг. Разные вещи творятся. Человек, у кого опухоль левой груди, Господь исцеляет вас. Мы думаем, что это просто естественный. Это не естественно. Человек, другой человек, у кого кости, проблема с кости, бедровые кости. Вот, Бог прикасается к вам. Благодарите Господа. Если бы не Бог, который был с нами. Написано, воды бы потопили нас. Воды бы потопили бы нас. Поток прошел бы над душою нашей. Прошли бы над душою нашей воды бурные. Сколько бурных событий. Есть женщина, у кого по-женски болит. У вас такое впечатление, что вас зашило все. Зашило вот так, вся шрева и так далее. Господь прикасается к вам, пожалуйста, примите ваше исцеление. Воды, потоки, бурные затопили бы нас. Какие бурные потоки? Что такое бурные потоки? Это значит бурные события, бурные беды, бурные вещи, которые мы не можем контролировать. Вещи, которые могли бы неожиданно произойти, но Бог сохранял нас. Люди, у кого спины болят, Бог прикасается к вам. Аминь. Дальше пишется, 6 стих. Благословен Господь, который не дал нас в добычу зубам их. Давайте скажем, благословен Господь, который не дал нас в добычу зубам их. Вы знаете, какие зубы уже ждали вас в добычу, но Бог избавил вас. Представляете, сколько уже несчастных случаев, сколько уже люди уже порчи наложили на нас, проклятия наложили на нас, но Бог не дал нас в руки их. Братья, давайте просто целый месяц будем возблагодарить Господа. Что если бы не Он, который был с нами, нам бы не чего сказать. Не было бы чего сказать. Не было бы нам чего сказать. Не было бы нам что рассказать. Но Бог, Он был с нами. И мы благодарны Ему за Его благость. Зубы их бы уже нас взяли как добыча. Душа наша избавилась, как птица из сети ловящих. Знаете, сколько людей пытались ловить нас, как сети в сетях? Бог избавил нас. Сеть расстегнута, и мы избавились. Братья и сестры, даже если вы еще не видите проявление, решение вашего вопроса или ваше чудо, написано расстегнуто, как? Сеть расстегнута, и мы избавились. Если бы я был на вашем месте, я бы это написал большими буквами. У меня идея. Фарес, делайте вот то, что вы делаете такие надписи. У кого такие надписи есть? Ну, где? Наклейки, где да, сумка какая-то есть, где наклеится. Или вот девушка, дай сюда, девушка, парень, да, иди сюда быстро. Вот такой, это наклейка тут. У нас есть машина, мы клеим. Я хочу, чтобы вы делали наклейка таким образом и написали там. Это как пророческое слово на 98-й год для всех нас. Мы будем покупать у вас. Делайте нам подешевле, рубля или 2 рубля. И напишите там. Послушайте, что написать. Сеть расстегнута. И мы избавились. Я увижу свое чудо. Напишите вот так. Сеть расстегнута. И мы избавились. Напишите вот так. И мы будем клеить своей машине, своей квартире, где угодно. Своей холодильник. Это мое пророчество. Моя сеть уже расстегнута. И мы избавились. Алло, где Фарес, где они, которые делают такие вещи? Где вы? Через 10 дней. Во. Сеть расстегнута. И мы избавились. Даже если ты еще не видишь твое чудо, даже если ты еще не избавился физически, пускай это будет твое пророческое провозглашение. Если у тебя бесплодие,
скажи, сеть расторгнута, я избавилась. Если у тебя, наркотики в своей семье или алкоголь у мужа, сеть расторгнута, и мы избавились. Если у тебя какие-то неудачи в бизнесе, какие-то, как называется, банкротство, сеть расторгнута, и мы избавились. И я увижу свое чудо. Это другой отдельный такой надпись. Отдельный надпись, я увижу свое чудо. Отдельный надпись, я уже совершилась моя победа. Сеть расторгнута, и мы избавились. Церковь Слова Веры, сеть врага расторгнута. Я провозглашаю это. Сеть врага расторгнута, и мы избавились. Помощь наша в имени Господа, сотворившего небо и землю. Помощь наша именем Господа. Поднимите. Имя. Помощь наша от Господа. И что дальше? Сотворившего неба и земли. Помощь наша от Господа, сотворившего неба и земли. Сеть расторгнута, и мы избавились. Давайте станем, поблагодарим Господа, что сеть нашей жизни расторгнута, и мы избавились. Спасибо, Иисус, спасибо. Поблагодарите Его. Господь, мы благодарим Тебя за то, что сеть, всякая окова, которая держит твоих людей, Господь, сеть расторгнута, сеть наркомании в семье расторгнута, сеть рака, болезни расторгнута, именем Иисуса, и мы избавились, сеть судов, выгонение из страны, выдворение расторгнута, и мы избавились, сеть болезни расторгнута, и мы избавились. Сеть неудачи расторгнута, и мы избавились. Сеть банкротства расторгнута, и мы избавились. Сеть неудачи расторгнута, и мы избавились. Аллилуйя. Братья и сестры, послушайте, мы будем продолжать благодарить Господа, что сеть уже расторгнута. Братья и сестры, слушайте, у другой человека есть не просто опухоль в груди, но эта опухоль уже начала открываться. Есть такая, что-то начинает выходить. Махаламосудулу. Бог сделает это чудо, я прошу тебя. Он сделает. Будем благословенны.